представьте, мне уже 16 с половиной лет. Ого! Так это же в два раза меньше, чем в нашей церкви. А кто-то вообще знает, как родилась наша церковь? Кстати, я вообще не знаю. Я тоже не знаю. Жека, а ты знаешь? Я, я тоже не знаю. Но я знаю тех, кто там был с первых дней. Добрый день. Привет. Здравствуйте. Доброго дня. Здравствуйте. С какого года вы в церкви слова истины? Я з 1992 року. Це було якраз 14 ноября субота. Сусідка мене пригласила. Пошли там американцы, приехали. Ну, я пошла ей провошать. 14 ноября 1992 год, Первый день. Я пришел в церковь 22 ноября. 92-го года то я була свідком того, як церква народжувалася в церкві «Слово істини. Я з самого начала з першого служення. Ну і однажды я прийшла кілені в гості. А там молитвенна група. Їх в церкві п'ятідесятніков чоловік п'ять 6 Казали, що моляться за пробуждені в місті. Как я помню, Елена Алексеевна в мае поехала, там была конференция. Ну, в общем, она попала на это служение, просто вдохновилась. Там было прославление современными инструментами. У нее возродилась такая мечта, чтобы была такая церковь. Началась подготовка с аренда зала в ДК Малого, потом по кабельному телевидению объявление, что приходите, евангелизационное служение. Ну, за пару дней буквально. Проходила по улицам Мадыка, и там объявления На белом фоне голубым написано. И написано было «Освобождает Иисус, исцеляет». И было интересно. Суббота была, лил страшнейший дождь. Погода испортилась. Был такой мокрый снег, слякоть. И так запомнилось четко. Прославление со Светловодска стояли с мокрыми ногами. Но прославляли. Думали, там никто не дойдет, А ну, казав, доплили ноги, був по забитий повністю зал, вот. в проходах стояли люди. Вот, я слушала і думала так спідлоба, чого вони радуються. Ну, а потім якусь пісню заспівали, яка мене казнула до серця. Я тепер розумію, що проповідь почалася. Я дуже напрягалася. понять, что, что они говорят. Так напрягалась понять, что голова даже заболела, и я перестала слушать, чтобы ничего не понимала, и стала смотреть, в чем они одеты я потому что они же американцы. Евангелизационные служения были каждый день вечером во дворце, а в конце недели было уже служение в большом зале, сняли большой зал ТК. Потом же началась как бы наша обычная жизнь в церкви. Помню, как Витя Анушин каялся, лет 15 до наверное, было, каялся в третьей школе, Андрюша в зале техникума. Ну, Андрюша улыбался, он каялся и улыбался. Мы призвали к покаянию, я не собирался выходить, и недалеко от меня сидел какой-то молодой, совсем молодой человек, и он говорит: пошли, пойдем. Ну, в общем, так меня вытянули. Я вышел вперед. Помолились там, поговорили с теми, кто вышел на покаяние, и пригласили меня. По-моему, это была Елена Алексеевна. Пригласила в среду прийти домой к ней на, ну, на общение тех людей, всех, которые вышли. Ну и так я пришел в среду. Ну и так я остался в церкви. Какой вы помните церковь тогда? Ну в основном мы собирались Елена Алексеевна. здесь 30 человек было. Церковь была небольшая, ну как небольшая, небольшая, компактная. Собрания наши проходили. Э на улицах где-то проселись в Славуте, там в помещениях где-то наших людей немножко было и Елена Алексеевна говорит такой был дождь, снег, что то холодно, говорит кто прийти, а мы проходили. Говорят, что некоторые не могут прийти на служение из-за дождя, то церковь собиралась и зимой на ступеньках возле кинотеатра, где «Медуза» сейчас. В первой школе собирались еще. Уже так более раззнакомились немножко. Лена Алексеевна с «Пятидесятников» был еще там Борис Филиппович, Настасья Ивановна. Юра Ткач. Галя Красикова. И потом еще в начале церкви у нас была сестра из Днепра, Оля Хамчук служение я помню Юра Ткач. Он, он проповедовал часто. вин был директором первого детского лагеря, вот, который был. И я там детками была. И потом еще Ежов, часто приїжджав, і, і ми такі гарячі були тоді. Ми збиралися утром, рано в 6 часов молилися. Ніхто нас не просив, а от така я от була. І вечором, і ще я вспомнила, Женя Рогов був, і я, і там Іраїда Андріївна, який немає вже. И мы до пивной ночи. Я еще думала, че жена ее хоть пустит до дома, что мы вот молились, собирались. Это у нас такая жажда была, молиться. Помогали друг другу, как бы, хотя такое время было, что мало у кого что было, но люди были открытые и как бы благословляли, друг друга поддерживали. У Елены Алексеевны дома собирались молитвенные служения. А потім ми ходили з Єленою Олексійовною по городу і молилися, офіс нам нужен. І я предложила свою квартиру. Ну, вона прийшла, Єлена Олексіївна, і почала командувати. І я тільки стою так. Ти туди, ти туди, ти туди. Думаю, прийшли в мою квартиру ще й командувати. Ну, в общем, трудно мені, це було б, коли офіс у мене був. Вот это, конечно, для меня было, да. А потом, когда купи, здание вот это купили, Елена Алексеевна ходила по зданию и радовалась. А я за ней ходила и, и думала, разве тут можно что-то сделать? И для меня это было ну, развалено, и я не думала, что что-то тут можно сделать. Ну, ну, про ХЦ это же известная история. Там собирали у кого что было, продавали хрустальные вазы, там приносили какие-то вещи у кого что. Ну, что как бы, что могло хоть какую-то ценность представляло, приносили. Продавали на базаре, где-то там в мороз стояли. Вот, чтобы собрать финансы. Ну, уже Помните, когда там интенсивно работали так по барабану, сколько времени было там висели на этом самом ХЦ, копали, ломали, строили. Ну вот, когда ремонтировали ХЦ, то все равно было сколько времени там такие, ну как бы вдохновленные все были, что появилось свое помещение, старались побыстрее его привести в порядок, чтобы там собираться. Ну и как бы постоянно там кипела работа после работы, за после работы все равно. И шли и что-то там делали. Во имя Господня! Первый раз в нашем собственном доме. Amen. Amen. Мы водное крещение приняли 26 июня. Божьим, братца, слава, Вступают в завет с Богом. Слава Господу! Это есть заповедь Господа нашего Иисуса Христа, который сказал, «Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Вот я пришел 22 ноября, до Нового года у меня Библии точно не было еще. В читальном зале техникума, где я учился, была Библия. Я приходил ее читать, хотелось кому-то же рассказать. И вот Татьяна Ивановна была подходящим, подходящим человеком. Она работала в библиотеке и в читальном зале иногда. Ну так Господь положил на сердце. Я вот читал какие-то места Писания, которые мне понравились. Я давал ей прочитать. Ну вот приносил и показывал. Ну и так какое-то время это продолжалось, и я пригласил ее на служение, ну и Господь ее коснулся, привел. Слава Богу. Андрей, расскажи, как ты начал служить в прославлении? В начале церкви, когда нужно было кому-то служить в этом служении, а мало Кому можно было обратиться по этому <laughs> вопросу, вот. И меня спросили: "Ты умеешь петь?" Я сказал: "Да." Что общего между Церковью Слова Истины тогда и сейчас? Общее это люди, с которыми ты 30 лет, с которыми ты служишь Богу. Это Христос в нас, конечно же, в первую очередь. А разное это Состояние церкви, церковь, конечно же, стала более зрелой. Всякие ветры учений, которые сквозили <laughs> в большом количестве, uh, уже все это, слава богу, прошло, и церковь зрелая. Спільного дуже видно і дуже ясно, що веде дух Святий и тоді и зараз. Есть сплоченность, и есть забота и друг о друге, и любовь друг к другу, братьев, сестер. И я просто могу поблагодарить всю церковь, всех. Тогда было на изобилие, на это все настроено, что придешь ко Христу, и Он все тебе порешает. А сейчас совсем другое учение, что надо жить в воле Божьей и библейское учение. Чему Иисус учил, так и сейчас идет церковь, чтобы быть в единстве, быть братолюбивыми и не смотреть по сторонам на этот мир, что он предлагает, на эти ужасы, которые происходят, а идти за Христом. Ну, тогда церковь, я, я, как я помню, молились за, за исцеление и процветание, как бы чтобы было. А, а сейчас и, и как я вижу, сейчас на исцеление наших душ. Да, исцеление тела – это хорошо, но он прежде хочет исцеления душ наших. И, как я вижу, сейчас акцент церкви. Да, э, люди, как бы, спасибо Господу, я дуже благодарна за Владимира Александровича, я через него увидела Божью отцовскую любовь. Ну, вот это вот для меня э, это пример, это, это слава Богу. За всех служителей я дякую, э, потому что ну, как бы мы вместе все росли, проходили. Но ну, вот это акцент. Я благодарна за то, что сейчас э, исцеление души. Но то не больше на то, чтобы нас бачили, чтобы нас, э, чтобы нас Чули, що ми ж ось гарні, що ми. А тепер вся слава Господу, тому що це Божа церква, і, і Бог її веде, і Бог діє своєю любов'ю, а Його любов це спасіння наших душ. Я благодарю за кожного брата і сестру, хто був, хто є і хто буде, Господи, І благослови кожного.